Народження дитини одна з найзначніших подій в житті будь-якої сім'ї. Само собою зрозуміло, що всі рідні і друзі прагнуть піднести маляку який-небудь подарунок. І тут виникають сотні питань, що подарувати новонародженому хлопчикові або новонародженій дівчинці. Особливо завзяті родичі забігають далеко уперед і мало не придане готують. Проте дуже часто, на жаль, ці подарунки не приносять ні дитині, ні мамі жодної користі і лягають мертвим вантажем на полку. Вибрати той Подарунок, який виявиться корисним і порадує завдання, не таке вже і просте. Проте, якщо знати деякі секрети, підійти до цього питання творчо і вкласти у вибір подарунку частинку своєї душі, ви обов'язково зможете знайти той самий кращий подарунок. Всім привіт! З вами програма «Скриньки ідей та я Олена Горіна. Сьогодні я покажу вам, як зробити подарунок для новонародженої дитини. Ми будемо робити торт із памперсів. Для того чтобы сделать торт из памперсов, нам понадобится небольшое количество его составляющих. Самое главное, конечно же, это упаковка памперсов, ленты, клеевой пистолет, двусторонний скотч, резинки, и чтобы торт не выглядел неинтересным и скучным, его нужно задекорировать. Декорировать в данном случае, в нашем случае, мы будем детской косметикой и погремушкой. Так как я буду делать торт для... Маленького мальчика, то ленты, соответственно, у меня э, голубого цвета. Самое первое условие, когда делаешь торт из памперсов, место должно быть рабочее место, должно быть чистым, потому что мы работаем с памперсами, соответственно, памперсы будут одевать потом маленькому ребенку. Ну, начнем. Э, все, все памперсы, э, всю упаковку памперсов нужно свернуть вот в такие рогалики, скажем так, и Каждый памперс нужно зафиксировать резинкой. Таким образом мы скручиваем все памперсы. Стараться, чтобы это было, нужно постараться, чтобы это было ровно, потому что когда мы будем формировать торт, выглядеть плохо скрученные памперсы будут не очень красиво. Для людей, которые решат сделать такой подарок, торт из памперсов, во-первых, подарок, конечно же, оригинальный, потому что на сегодняшний день удивить уже чем-либо сложно, и магазины предоставляют очень много сейчас продукции для новорожденных. Но тем не менее, памперсы ⁇ это необходимая вещь для новорожденного ребенка, поэтому подарить... Просто упаковку памперсов это банально, а торт из памперсов это уже более-менее интересно. Совет для тех, кто захочет сделать такой подарок, обязательно памперсы лучше брать побольше, чем в данный момент пользуются родителями малыша потому что в гости можно попасть не, в, не всегда не в тот момент, когда планируешь маленькие дети на очень быстро растут, поэтому можно вляпаться и ваш подарок оказывается просто уже маленький. Э, наши памперсы уже все скручены, и мы приступаем к формированию самого торта. Для этого мы берем все памперсы, штучки можно взять 4 и одеваем на их на них резинку. Так. Теперь берем еще 4. Когда формируется внутренняя часть торта, здесь неважно какой стороной памперсы друг другу нужно ложить. Наш час дуже важливо, щоб подарунок і радував, і в той же час був практичним. Особливо це стосується подарунків, призначених мамі і новонародженому. Тепер беремо наші три частини, прикладаємо друг до другу і беремо резиночку вже побільше, і теж тепер. третья часть и теперь нужно добавлять а, еще памперсы для того чтобы придать круглую форму скажем так форму коржа первого так как мы делаем торт из памперсов Здесь уже нужно обязательно э, крайние памперсы уже нужно будет ставить красивой стороной. У нас в данном случае мишка. Не пух. Європі та Америці існує традиція «бебі-шоуер», яку можна перекласти як купання немовляти в подарунках. Це вечірка, яка влаштовується на честь майбутньої мами і маляти приблизно на 7-8 місяці вагітності. Організовують її, як правило, близькі і рідні, так щоб для майбутньої мами це стало сюрпризом. О, ну, пока перший етаж. скажем так, нашего торта готов. В дальнейшем, когда мы сейчас будем формировать еще два коржа, мы добавим необходимое количество памперсов, пока это у нас считается основа. Теперь делаем второй корж нашего торта. Таким же образом, как и первый, формируем из четырех штучек, фиксируем Резинка. І залишаємо. Потихоньку наш тортик починає вже вирісовуватися. Запрошені гості приносять подарунки, накривають солодкий стіл, організовують веселі конкурси. Все це робиться для того, щоб підтримати і підбадьорити жінку на останніх місяцях вигідності. І останній етаж. Точно таким же образом. соединяем. До этого все резинки, которые мы одевали только что, нужно снять. Итак, первый коржик у нас готов. Почти. Мы сняли резинки, развернули рисунком края. Теперь нам нужно зафиксировать наши коржики. Делается это очень просто. Берем обычную без бумаги, проволочную трубочку. Лучше бумагу, наверное, взять несколько листов, чтобы чтобы получилось. Берем несколько листов бумаги, чтобы получилась плотная трубка. И вставляем посередине наш кошек. теперь сверху надеваем последний кошек почти наш торт уже готов. Для декорирования торта я буду использовать две ленты, одна широкая и потоньше. Так вот. Значит, сначала начинаем мы с нижнего коржика. Мы его измеряем. лента должна быть чуть меньше диаметра, чтобы мы могли ее затянуть. Все, отрезаем. И, используя клевой пистолет, приклеиваем ленту края ленты друг к другу. Зараз вже складно уявити перший рік життя малюка без такої зручної речі, як одноразові підгузники. Їх часто називають памперсами. Безперечно, вони набагато полегшили життя батьків малюка, зробили цивілізованим побут, позбавили від безсонних ночей багатьох мам і татусів. До того ж, зазначимо, що стаття витрат на підгузники в родинному бюджеті зараз одна з найбільших, поки в будинку є грудне маля. То же самое делаем теперь с лентой поуже. Теперь будем наш тортик декорировать. Как я уже говорила, у меня детская косметика, погремушка, чтобы ее к торту, чтобы она держалась, мы будем использовать двухсторонний скотч. Торти з памперсів може стати як самостійним подарунком, так і кумедним доповненням до основного презенту. Торти з підгузників можуть бути доповнені дитячою косметику дрібними предметами одягу іграшками. При збірці тортів підгузки не розвертаються. Їх внутрішня сторона залишається незайманою. Торт з підгузників, виконаний на замовлення це оригінальний і неповторний подарунок. Тортик наш готов. Украшать его можно, все зависит от вашей фантазии. Здесь можно использовать и детские вещички, носочки, пинетки. Можно добавить бутылочку для кормления. В общем, все, что душе угодно. Единственное, чтобы это не было очень большим. Я думаю, что если в гости вы придете к новорожденному с таким подарком, это будет приятно. Не знаю, как новорожденному, но его родителям точно.